Здравствуйте! Сегодня я расскажу вам старинную сказку русских арктических старожилов. Эта сказка была напечатана в сборнике «Фольклор русского устья» в 1986 году. Автор сказки – Аграфена Николаевна Щелканова. «Медведь и три сестры». Жил в тундре старик. У него было 3 дочери-красавицы. А в тундре жил еще один человек. Говорят, что между людьми он был человеком, а когда уходил в тундру, становился белым медведем. И вот однажды этот человек-медведь пришел к старику и говорит: «Отдай мне замуж одну из твоих дочерей». Старик согласился, отдал за него старшую дочку. Привез человек-медведь старшую дочку к себе в дом. А у него был дом, юрта, большая просторная юрта. И дал он ей 13 ключей и сказал: «Вот тебе 13 ключей. В 12 амбаров ходи, все твое, все смотри, а в 13-й амбар не заглядывай, иначе пеняй на себя». Сказал так и ушел в тундру. А девочка осталась одна и стала ходить по амбарам. В одном амбаре рыба лежит, в другом амбаре мясо лежит, в третьем амбаре шкуры лежат. Вот, обошла так 12 амбаров, но не утерпела и заглянула в 13-й. Смотрит, а там стоят 2 посудины с водой. Она палец туда-сюда окунула, смотрит, а у нее палец стал золотой. Она испугалась, что же делать? Терла, мыла, никак не смогла оттереть золото. Перевязала тряпочкой и ждет мужа. Муж вернулся, смотрит, а у нее палец тряпочкой завязанный. «Что такое?» «А я рыбу чистила, порезалась, поэтому перевязала». А он снял повязку, и оказалось, что у нее палец золотой. И тут он набросился на нее и съел ее. Через какое-то время человек-медведь пошел опять к тому старику бедному. «Отдай за меня среднюю дочку». И вот старик отдал за человека-медведя среднюю свою дочь. Привез человек-медведь среднюю дочь к себе в юрту, дал ей 13 ключей и сказал: «В 12 амбаров смотри, а 13-й амбар даже не заглядывай, я все равно узнаю, и тогда пеняй на себя». Сказав так, он ушел в тундру на охоту. А девочка пошла смотреть все амбары, все 12 амбаров обошла, а в 13-й амбар не утерпела и тоже заглянула. Смотрит, а там вот эти посудины с водой стоят. Она тоже палец туда-сюда окунула, и палец у нее золотой стал. Она его тоже тряпочкой перевязала и тоже сказала вечером, что она порезала палец, когда мясо резала. Медведь ей не поверил и тоже съел ее. И вот проходит какое-то время, и приходит человек-медведь к тому бедному старику и говорит: «Отдай за меня свою младшую дочку». Старик отдал. Повез младшую дочку медведь в свою юрту и тоже дал ей 12 ключей. «Вот тебе 12 ключей, а в 13-й амбар не заглядывай». И девушка, оставшись одна, тоже посмотрела все амбары и тоже зашла в 13-й амбар. Увидела эти посудины с водой. Она догадалась взять палочку. Она взяла палочку, окунула в один чан, в другой чан, а палочка стала золотая. Она припрятала ее, но увидела, что в этом амбаре, оказывается, лежат кости ее съеденных сестер. Она стала сбрызгивать эти кости то живой водой, то мертвой водой, то живой водой, то мертвой водой. И ее сестры ожили. Она их спрятала. Потом она пришла в дом и говорит:
Я хочу моему бедному отцу отправить котомку с подарками. Завтра ты с утра отнеси ее к нему. Медведь сказал: да, хорошо, я отнесу. И тогда ночью девушка спрятала в большую котомку двух своих сестер. Вот. И медведь взял эту котомку и понес. А девочка залезла на крышу юрты и кричит: «Эй, не заглядывай в котомку! Не смотри туда, быстро возвращайся!» Медведь говорит: да, хорошо. Отнес котомку к дому бедного отца и бросил на порог. И вернулся обратно. «Ну что, а как мой отец живет?» А медведь говорит: «Нет, я просто на порог юрты бросил твою котомку». Я не стал заходить, а она была рада. И говорит: «Мой отец очень бедный, поэтому, пожалуйста, налови ему чера». И утром медведь пошел ловить черов на реку. Вечером принес все это. И потом девушка говорит: «Я утром пойду ставить капканы в тундру, а ты эту котомку с черами отнесешь моему отцу. Потом обратно быстро домой приходи, я обед приготовлю». А медведь и рад, говорит: «Конечно, конечно». Сама она ночью спряталась в эту котомку. А медведь взял это и отнес, и пришел к юрте бедного отца и бросил на порог, а сам домой вернулся. А сестра вышла оттуда, младшая, и увидела, что в доме живут отец и две ее сестры. Стали они обниматься, целоваться. Я у них была и чай пила. Лихо-то они проживают, а добро наживают. До свидания.